Воскресное утро в одном из северных районов крупнейшего канадского мегаполиса. Человек, который стучится в двери домов, депутат городского собрания города Торонто Джеймс Пастернак. Шаг за шагом, ступенька за ступенькой, дверь за дверью, листовка за листовкой. Для канадского народного избранника нет ничего зазорного в том, чтобы настойчиво искать возможность личного общения со своими избирателями. И совсем не страшно, если твои собеседники эмоционально и критично настроены. Наоборот, все это помогает в конечном счете сделать жизнь Торонто лучше. Ну и, конечно же, собрать больше голосов на грядущих новых выборах. Джеймс, вы сегодня в прямом смысле стучитесь в двери своих потенциальных избирателей. Зачем? В наше время избирательные кампании ведутся и через социальные сети, и интернет-рекламу, но личное общение по-прежнему самый эффективный способ достучаться до избирателей, если хотите. Последние несколько месяцев со сколькими избирателями вам удалось пообщаться? Если посчитать все наше общение, включая распространение листовок, то, наверное, получится, что мы обошли около 6 или 7 тысяч порогов. А если предположить, что в каждом доме живет по 2-3 избирателя, значит, о наших идеях узнало около 12-14 тысяч избирателей. Вопрос, как мы говорим, из другой оперы. Ваша фамилия, Пастернак, такая же, как у великого русского писателя. Вы родственники? Моя семейная история в Канаде берет начало в 1890-х годах, когда мой прадедушка приехал сюда из России. Как и многие новые иммигранты, он приехал сюда без всего. Они обустроились здесь, построили собственный бизнес, вырастили детей и позаботились об их образовании. Я уже третье поколение, выросшее здесь. Мои дети четвертое. В русскоязычной общине вас воспринимают как именно своего депутата. Вы сыграли важную роль в открытии русского дома в Торонто. Как это получилось? Смотрите, я считаю своим долгом делать все, чтобы русскоязычная община Торонто получала должную поддержку от городских властей, и ее культурное наследие сохранялось и развивалось. Это все обогащает жизнь в Торонто в плане коммерции, культуры, искусства, технологий и общества. Я считаю своей обязанностью предоставить им возможности для успешной деятельности. Как я понимаю, вы только что представили отремонтированный новый общинный центр в парке Earl Bales. Этот парк очень популярен среди жителей моего округа номер 10, Йорк-центр, в том числе и русскоязычных. Мы совсем недавно вместе с мэром официально открыли общинный центр в этом парке с новым спортивным залом и еще несколькими новыми помещениями. Мы его полностью отремонтировали, и выглядит этот центр прекрасно. Все на пользу в том числе и представителей русскоязычной общины. Вы живете в том же округе, который представляете в городском совете Торонто? Я считаю, что для того, чтобы представлять избирателей в городском совете, обязательно нужно жить в своем округе. Скажите, если вас выберут, что вы обещаете претворить в жизнь? Мы хотим продолжить развивать наши начинания. Я верю в то, что мы должны продолжить инвестиции в развитие наших районов. Один из примеров я уже упомянул – отремонтированный и расширенный центр общины. Мы также строим универсальную игровую площадку размером 1400 квадратных метров в парке Earls Bay. Если меня выберут, то я обещаю новую библиотеку. Мы также должны продолжить обновление инфраструктуры ливневых водостоков, чтобы больше не случалось подтопления подвалов. Мы также продолжим работу в сфере социального жилья. Нужно построить больше квартир, особенно потому, что некоторые были выведены из строя из-за плохого состояния. Поэтому нам придется направить средства на их ремонт. Мы также считаем необходимым повысить жилищную субсидию, чтобы люди могли позволить рассчитывать на нашу помощь, когда они арендуют жилье в частном секторе. И, конечно, мы хотим продолжить инвестировать в развитие программ по культуре и искусству. Я знаю, что на 2019 год уже запланировано несколько фестивалей в парке Earl Bales. Вы будете продолжать поддерживать торжества по случаю Дня Победы? Обязательно. Когда несколько лет назад мы начали их проводить, это проходило в маленьком помещении. Затем в чуть большем зале. А теперь торжества проходят на одной из самых известных площадей Канады – Натан Филлипс, перед мэрией Торонто. Это прекрасное событие, которое посвящено ветеранам, которые боролись с фашизмом и одержали победу над нацизмом.
Вы являетесь депутатом Горсовета Торонто уже 8-й год. Да, 8 лет. Это не просто, но это большая честь для меня служить во благо общины 10-го округа, в том числе и русскоязычной общины. Мы служим избирателям. Наша работа – это помогать людям. И это именно то, как я и моя команда смотрим на нашу работу. В последнее время в Торонто возникает ощущение, что здесь стало менее безопасно. Как вы собираетесь решать этот вопрос? Нам нужно больше полицейских на улицах и больше патрулей в микрорайонах, чтобы община жила в безопасности и безопаске. После всплеска насилия, который мы наблюдали летом в Торонто, город рекрутирует 200 новых полицейских. Но есть бюджетные ограничения. Расходы на безопасность – это самая крупная статья расходов в городском бюджете. Поэтому и приходится балансировать между необходимостью большего числа полицейских и бюджетными ограничениями. В Торонто каждый второй житель родился даже не в Канаде. В вашем округе много русскоязычных жителей. Как вы учитываете фактор многонациональности в своей работе? Вы совершенно правы. Поэтому для половины сотрудников моего офиса русский язык родной. Наши листовки, информационные материалы изданы на русском языке. Делаем мы это потому, что понимаем, что общение на родном языке более эффективно. Мы очень стараемся помогать жителям Торонто, даже несмотря на то, что некоторые из обращающихся не проживают в моем округе. Если все так хорошо, то, похоже, вы без труда переизберетесь. Вы знаете, это не произойдет, если люди не придут на избирательные участки. Мы призываем каждого избирателя города Торонто выполнить свой гражданский долг и принять участие в голосовании. Проголосовать можно заранее, если в день выборов, 22 октября, у вас не будет такой возможности. Во время демократического голосования проявляется голос, в том числе и русскоязычной общины. Не стоит упускать такую возможность.